Привет! Сегодня я вас хочу познакомить с Kinder Сюрприз Барбоскины. Такую коробочку я купила в Пятерочке. И там одна игрушка точно должна быть из серии. А может и не одна. Помните суперкрошек? Давайте начнем. Ой. Тут есть обложка с малышом, с розой и с Тимохой. Вот вся коллекция. Давайте откроем. И тут вот такой волчок-дракончик. Вот так вот его нужно сложить. Ой. Тоже что-то получится. Че он умеет крутиться. Крутится он не очень хорошо. Тут показано, как его собирать. Вот вся коллекция. Откроем следующее яйцо. И тут точно такой же дракон. Его мы собирать не будем. Откроем последнее яйцо, в нем должна быть серия. И тут Тимоха. На обложке тоже он был. Вот вся коллекция. 8 фигурок. Видимо, он меняет цвет на солнце. Или просто так для красоты нарисовали. Вот такая вот распаковка получилась из 2 одинаковых фигурок и 1 серийной. Теперь мы имеем представление, как выглядит эта коллекция Барбоскины. Если видео вам интересно, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Пока-пока! Пока-пока!